пару слов. Здравствуйте. Привет. Привет. О чем попытаемся побеседовать? О разном. О разном. <как> Смотри, сейчас многие <как> говорят о каком-то... От... Э... от тебя их идет. Ты можешь что-то сделать? сделать? Не знаю, попробую. Я свой, голос слышу. я свой голос слышу. Ну хорошо, значит вы не глухой. Это радует. Это да. Это да. Ну просто некомфортно, когда я говорю и потом себя слушаю. Себя Ну, я слушаю, слушаю вас. Я вас прекрасно слышу. Да Давайте... и я себя слышу. Сейчас многие говорят о каких-то европейских ценностях. Слышала о Слышала Европейские. У -у -у. А каких именно? Просто говорят европейские ценности. А кто говорит? Ну, вот, например, знаешь такого Володина? Одина. Володин. А, в Москве мужик один. Пыхал угу. такого, угу. да. В 2005 году. он стал руководителем партии Единая Россия. Единая Россия. В 2005. 2005. 2005. Потом, потом его. Потом он стал спикером, спикером. Госдумы. Спи спикером. А в 2005 году, году. Он в первую свою речь произнес ну в качестве председателя партии Единая Россия. Угу. Он сказал, что наши председатель у нас Медведев, по-моему. Я за 2000... я 2005, год говорю. 2005 год говорю. А 2005 год. Ну -ну. Так он тогда сказал, что наша цель европейские ценности. Угу. Вот я все время думаю, что он хотел этим сказать. Как а я не знаю, не слыхал он говорил это или не говорил. Как я вам на слово поверю? Думаешь, ну, думаешь я вру? Видосик замутить, видосик замутите, сейчас я посмотрю. Тогда а скажу, я, да, действительно я, он это говорил. Понял. А что в твоем понимании европейские ценности? В моем понимании, ну это знаете, вот Евровидение, вот я смотрел. Я не смотрел, не знаю. Вот, вот это и есть европейские ценности. Я не смотрел. Что там было на Евровидении? Тут такая пошлятина, что мамочка родная. А, у тебя ассоциация с европейскими ценностями, это Евровидение, правильно? Евровидение, правильно? Ну вот последний случай, а так, ну там много чего, знаете. Чтобы перечислять вам все, что. Ну хотя бы три основных ценности европейские. Европейские. вот. Гомосятина. Ага, Двойные стандарты. Двойные стандарты. Что еще там? Неуважение к другим странам. Ага. Вот это европейские ценности. Это европейские ценности. Да. Понятно. Понятно. Ко мне вопросы это будут? С моей, точки, с моей точки зрения. Ну я понял. Я понял. А так, я, так может там еще что-то есть. Ага. Хорошо. Настраивай звук, потому что эхо идет. Эхо. Здравствуйте. Привет. Так, я с России, вы откуда? Я из Украины. Ясно. Как вы живы, здоровы, как? Жить можно пока? Ну, раньше было лучше. Ну понятно. Дело в том, что надо как-то набраться терпения вам. Потому что это надо надолго. Надо угу надолго. Думаешь? Я знаю. Армия России слабенькая, да? Быстро не справится. А зачем быстро? -то? А, быстро не надо? А зачем? Вот смотри, значит, вот сейчас переживают, вспоминают эти переговоры были в апреле в, этом, в Турции, в Стамбуле в 2014 году. Когда Киев был окружен нашими десантниками, когда в Харьковской области изюм, там все вот, Балакле, все это были под российским этим самым сапогом, вот, были переговоры. Зачем? Зачем? Потому что был швах полный для элиты вашей, киевской. Вы в Киеве в это время были, в 14-м? Слушай, вот российская армия окружила Киев, остальная часть Украины была под российским сапогом. И зачем Россия проводила нет, какие-то. Нет, не, а Я разве так сказал. А Я как сказал ты сказал? Область. А, Харьковская область была под российским сапогом. А зачем Российской да. Федерации надо было проводить какие-то переговоры? Ну, чтобы добиться своего, ну, мирными способами. Но как по-твоему мнению, зачем ты говоришь окружили Киев? Киев был окружен, правильно? Да, и могли его взять в одночасье. Могли, просто не захотели. Но представь, представь, взять Киев, что значит взять Киев? Это значит, что люди, которые там живут, во-первых, убивать там надо несколько десятков. тысяч, это уже плохо. Зачем? А во-вторых, это же русские они будут люди. Это, это же русский граждан. город. Они же с хлебом да. солью и с цветами встречали. Ты а что такое говоришь? Хлеб говорит? соль, когда выдавали им автоматы калашников Что, серьезно? Жаждане, на улице стояли и выдавали. Это что? А, так они не любят русскую армию, что ли? Это, это для декорации они Так надо же было, надо же было как-то людям объяснить, что надо цветы покупать с хлебом солью. А что же вы не ну, на, ваше ж телевидение, наверное, плохо сработало. Но наше телевидение в Киеве не смотрят. Смотрят, смотрят. Что-то а не нет, смотрят. Нет, Скобееву смотрят, на... Соловьева смотрят. Любите вы их. Любим, конечно. Откуда у вас у украинцев такое самомнение? Откуда оно? В смысле самомнение? Я. Я тебе говорю, что встречались с хлебом солью с цветами, а ты говоришь я тебе. Вот это я тебе. Это что, это отсутствие культуры? Я тебе. В смысле я тебе? Ну это отсутствие Ч культуры. Чё тебя смущает? Я, я с тобой нормально разговариваю, не оскорбляю тебя. Это отсутствие культуры. У тебя? Обычно, обычно незнакомые люди говорят на вы. А, на вы я говорю антифашистам? А с фашистами я только на ты. Не по барабану. Знакомый, незнакомый. Ты ты я с фашистами ты сам только на... на ты. Ты нацист, ты нацист, ты враг. Враг? Почему Потому я враг? Не мы не же не один не народ, брать. мы же братья. Что ты такое ты говоришь? Враг. Из-за таких, как ты. Из-таких, за таких, Гражданская как ты. Война. Гражданская война. Ты нацист. Нет. Нацист надо... Нет. Помогить. Нет. И денацификация будет. Денацификация? Что такое денацификация? А по почитай историю, что было. А, ты не можешь объяснить, да? Не можешь Я объяснить. Могу. Ну тогда об... объясни. Во-первых. Во арест. Арест. Всей вашей банковой банковой. Все ваши банковые и арест. Арестовать Ар надо. Второе. Угу. Безусловно, и судить. Слушай, подожди, и... подожди. А вот давай... Подожди. А, ты еще ты не закончил? Будешь или не будешь? Давай. Ну, конечно. Второе. Второе. Э, отмена всех нацистских законов. Законов. Принятие законов антифашистских. Антифашистских. как было в Германии. Угу. Запрет на э, эти самые вакансии для нацистов, вакансии. государственных органов, школах, угу. э, изъять все эти нацистские учебники и российские учебники ввести в, в оборот. Подожди, что ты такое говоришь? Это же наша Библия. Смотри, как это изъять? Куда ты, Сергей Иванович? Убрал, негодяй. Здравствуйте. Негодяй. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Привет. Привет. Вы очень много каналов новых создали, иногда бывает я вас... Да, создал, но их, их... поудаляли. По я понял. Ну у вас там какой-то новый канал уже. Ну, пошел, пошел. новый. Пошел. Да. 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 Новый. Сколько такое? тут? Сколько тут? Киевская Русь 10, какой-то. Диалоги. 14 тысяч. А вы сейчас в Днепре, да? Да, в данный момент. Uh -huh. Я сам с Донецка, а сейчас в Испании, в Евросоюзе. Uh -huh. А ты жилье снимаешь? жилье снимаешь? Мне оплачивает организация все. Это, ну это не Красный крест, там другая, но ну, гуманитарная тоже. Организация. А, да? А, да. 360 евро комната стоит, там лимит 450 евро, лимит. то есть ты можешь найти до 450 евро комнату, можешь дом найти, неважно. Но дом а может, что ты квартиру, нет. за 450 евро можно квартиру найти, где-то на, на окраине. Дело все в том, что я был в центре для беженцев, то есть там э, не только украинцы, там и африканцы были все, и э, э, как бы это такой центр, знаете, как э, больше на однолаги похоже, ну потому что там тебе ограничивают, то есть ты там должен по времени выходить, заходить, кушать, ну, как, то есть, как, как, на тюрьме, можно так сказать, только, то есть ты свободен, но ты должен выполнять правила. И многие хотят спрыгнуть с этого центра, но Риэлторские агентства по недвижимости не хотят сотрудничать с гуманитарными организациями. Ну, потому что это все же, скажем так, во-первых, много не платят. Они. То есть ну, для риэлторов интереснее найти там за 700 евро кого-нибудь жилье, там, а не за 300. Там. И многие не хотят... С... Почему работать с гуманитарными? Потому что это же все официально. Ну, то есть некоторые делают химичат, то есть там... Как-то неофициально э, людей там заселяют, ну как-то или или посуточно, ну то есть, ну немногие идут, и очень много отказов было, мне сложно было найти, о чем дело. И поэтому я рад был, что я нашел, и согласился риэлтор с работать с этой гуманитарной организацией, они договорились, составили контракт, и я так выехал. Поэтому можно было, конечно можно было. Но я уже и рад, и на комнату да. Главное, что ты уже свободен более, то есть ты можешь. И как долго, как долго это, будет это будет проплата, проплата за, жилье? за жилье? Работает полтора года здесь в Испании, да. Потом ты уже должен найти себе работу и свое жилье, и уже ты сам на свой и хлебата. Но я и раньше ищу. Просто значит, в чем сложность? Требует язык, мой язык испанский такой себе. Не mm -hmm. очень. Mm -hmm. Вот, mm -hmm. я больше английский. Вот, вот английский, вы я помню, одно время учили английский, а потом yeah. вот, yeah, э, yeah, под yeah, yeah, yeah. да, А вот э, надо, все-таки я убеждаю, что английский самый международный язык. Это вот куда ни крути, вот в любую страну ты ее где-то не проедешь, потому что испанский он на втором месте по популярности. Не китайский, там это все туфта, да, вот испанский, потому mm. что испаноязычных стран, сколько там ну, Латинская тридцать, Америка, ну, Америка, да. Америка, да. Ну, тут, ну, все. тут у нас вот сосед с Перу один, э, там есть и с Колумбии, потому что у них там вот эти наркокартели, они все приезжают сюда, э, ну, как бы работать, потому что здесь, во-первых, и зарплаты выше, вот если в Перу. Вот сосед рассказывает, в Перу там зарплата водителя, допустим, вот он водитель там, ну где-то 400 евро, ну примерно, там, на, на евро. А здесь он получает полторы тысячи, ну есть же разница. Конечно. И во-первых, здесь тихо, спокойно, здесь демократическая страна, здесь преступности. Очень мало. А там, в Перу, ты, могут, вот так машину выходишь, так тебе подходят с автоматом, и, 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 и что ты сделаешь? Mm -hmm. То есть там похищают людей, запугивают, и нарко... У них вот эти все дела, вот эти картели там всякие. То есть там криминала много. Парагвай, вот, допустим, вот я там знал там, одного с Парагвая, тоже там криминалом. Ну, короче, у них там... Венесуэла вот проезжают сюда. Вот. Тоже много, да. Криминала много, да. А здесь они себя чувствуют комфортно, да. Тем более они испанские, знают, да, испаноязычное что. А я вот смотрю, а смотрю, ты на кухне находишься. На кухне находишься. Да. Это да, это, такая кухня. это, наверное, у каждого свой холодильник, да, или как? Да или как? Да. Там, что да. там? Ну, мы так... Как сказать, у каждого полочка просто своя а. Там. А. Так я за головой вот жиру, мне не надо ничего. А много и, людей живет в, квартире? живет в квартире? Ну, эта квартира на 5 комнат поделена. Ага. 5 комнат, ага. и каждая комната вот по 300, там, ну, у кого 320, у кого 350 евро, 360. Ну, там все с интернетом включено, вода, свет. И сама комната. Ну, сама комната где-то 300 и интернет 60. Вот это место. Интернет, вода, свет. <ERCAN _FORCAN> угу, вот -у -у. Ну нормально, что есть вот, плитка электрическая, приготовить туалет, душ, все есть. Стиральная машина. Ну, что еще надо, все есть. А ты пока не работаешь, пока не работаешь. Не, я не работаю, мне платят почти 500 евро, ну, как в Германии, вот, там, в Германии до 500 евро, и мне вот тоже до 500 евро. Но я слышал, Испания платит только полгода. Полгода? Не, полтора года. Полтора? Полтора. А. Пол, полтора года, потом 18 месяцев, а потом ты должен найти что. Но я уже ищу. Я хотел вообще поработать на сезон где-то вот Тенерифы, Канарские острова, или там Ибица, Болярский, Малерка, Минорка, там их у этих много островов. Но э, требует опыт, э, язык, язык, вот это вот тут сложно. Засунуться, я согласен, мне все равно, что делает там обслуживающий персонал. Я просто долго в Крыму работал, вот у меня там тетка подъел, я <связывая> <раб> <связывая> долго в Крыму, я там на пляже, пляжный работник такой-то. Вот. Я вот в эту тему все. Ну, надо испанский, вот в чем дело. Тут Если ты работаешь на пляже, ты же должен с людьми испанский. <связывая> да, ну да, И, и, и это же должно быть не так, как ты вот это вот соу-соу, so -so -so -такой, знаешь, такой простой. Simple English, там же ж такие проезжают, что тебе как начнут говорить, тараторить. А если сразу попробовать где-то матросом или с рыбаками, как раз в коллективе бы язык подтянул, и там я хотел вообще на есть вот это там же тут же шлайнеры приезжают. Я в Аликанте живу, Аликанте город. Я слышал. слышал. Я недалеко этого летчика прибили. Тут, кстати, полтора часа полтора часа езды. У его прибили как это называется Вильях какой-то. Короче, mm. типа mm. городок маленького, типа Таревьехи, вот наподобие вот, Таревьеха, Аликанте. А его, он тут зашухарился, но я же говорю, что он так неумно поступил, зачем он это, там, своей девушке, там, что то ну, он тоже. Он Таревь, сам, сам запалился. Да, и он этот, Вальнов, я смотрел стрим, он говорит, ну, он дебил, говорит, поехал еще сюда, где тут куча... Аликант, yeah. это, yeah. это, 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 же все это, это они что-то понакупали, тут так мало того, что здесь конца шагентов много. В чем? Э ну, как бы yeah. плохо, что тут же засекреченные агенты, они вот так вот им звонок поступил, допустим, ага, то какой-то там надо его прибрать и все, вот они его вычислили, прибили, расстреляли машину потом вывезли, спалили и все, и концы воду. Вот попробую где ты там найдешь кто что, они может в масках были там, вот где и они дальше продолжают здесь жить. Как бы как, сказать, работать на Россию там. слушай. А вот ты сказал 500 евро помощь. Она продукты питания хватает? Хватает 500 евро. Ну да, тут еще, тут еще дают гуманитарные организации, дают продукты раз в месяц. То есть э, там рис, консервы всякие, сахар там, соль, ну такое вот, то есть ну, нормально, что э, эти злаковые дают, консервы всякие дают, э, и сладости всякие, фрукты, овощи, ну нормально, церкви есть разные раздают, тут угу. вот тоже, ну как бы всем желающим, вот кто, допустим, такой достаток у людей маленький ну почему нет вот отдали церкви допустим магазины продукты которые вот уже там будут подходить там срок годности там ну, допустим ну неделя остался они нормальные еще хорошие свежие все ну просто уже срок годности подходит они видят что не продается они отдают церквям церкви людям раздают Ну, ты там задонатил сколько там евро два и все а тебе там Насыпали продуктов, и на, наверное, там на 50 евро, там, ну, к примеру, тогда, uh -huh. там, на 60, а, а ты их заплатил всего 2 евро. Ну, ешь смысл. И вот ты так там взял чуть-чуть, там чуть-чуть, плюс то, что деньги, ну, можно жить, можно. можно. А я так понимаю, тебе да, да, семьи, да? Да, один. один. Oh. А, да, да, таких, да. как я, тут много пацаны, одни. Не, у кого семьи там, кто-то, допустим, остались, у кого в Украине остались, у кого там, допустим, развелись в других странах Евросоюза, есть и такие, да, которые как бы имеют семьи, ну просто что развелись, все. Угу. у них а -а -а. семьи. Так что кто как выживает, да, ну можно, да, можно прожить. Что, ты адаптироваться потихонечку, курсы ходишь, что-то учишь, что-то выучиваешь, где-то там общаешься с испанцами тоже. Вот я там футбол, допустим, а, с испанцами да, тоже как-то... Чуть-чуть учу, ну быстро, конечно, говорят, не все понимают. Испанский вот мне что-то, ну мозг отказывается воспринимать. Вот что вот я все английский, английский я хочу на английском все время говорить. Вот у меня, допустим, знакомый, он тоже беженец, он в, в Канаде. Так он не ходил ни на какие курсы никогда, он просто пошел на работу там и выучил язык, вот просто вот он общается постоянно, там и филиппинцы в Канаде, и англичане, кто-то так не работает, ну там же ж страна мигрантов, да. И он просто уже понимает все, что, как он делает, его одного оставляют, там да, он где-то там на производстве. Так что... Как бы тут практика нужна, конечно. А вот это все, конечно, учить, это все, вот это забрить, это угу. малоэффективно. Ну, да. ну да. Лучше общаться. Да, да. Лучше общаться, просто да. Просто я вот так вот, допустим, общаюсь, что-то вот я не понимаю. Я, я до этого был в Ирландии. Я просто, как сказать, когда с Донецка выбрался, я полгода дома просидел, потому что когда полномасштабная война. И выбрался через Евросоюз, через Россию выбрался. Я был в Польше сначала и ждал визу в Британию. У меня в Лондоне там знакомая живет хороший и она меня согласилась взять но туда виза нужна я ждал визу три месяца прождал что-то там не получилось надо было еще раз подавать я короче плюнул думаю вот это ждать поеду в Ирландию думаю с Ирландией проще же там рядышком Шанли, Ирландия и когда туда приехал конечно там климат сырой холодно дожди солнца мало то ну туда такое там, на любителя конечно да. uh -huh. там не каждый uh -huh проживет, то есть климат очень суровый, там действительно туманный альбион, ну холодно, там постоянно холод. Там даже в июле месяце я в куртке ходил, потому что вот реально дожди были, дожди, дожди, дожди. Ирландское море холодное, там Атлантический океан тоже холодный. Ну, короче, там для жизни нет, там так работать можно приехать. Так вот я там английский учил, вот так я вот тоже общался с местными и учил английский так. Mm -hmm. Но они быстро говорят, конечно, они все понимают, да, конечно, акценты, вот эти все свои, своя подача, свое произношение, вот эти сокращения все там, ну, mm. как бы вот сложно в этом, да. А так, в принципе, можно понимать хотя бы, что тебя требуют, и ты можешь хоть что-то досказать, ну, хоть как-то. Буквально минутка. Что сидеть? У нас война еще будет долго, сами понимаете, да. То есть, если они уже там полезли на Харьков, там и Сумы говорят уже, там, поговаривают, что они там уже. То есть, они все равно будут, они не успокоятся. Это как маньяки, знаете, вот маньяк. Я смотрел передачу за маньяка вот этих и наших украинских и других, что пока его не остановишь, вообще его не закроешь или не то не исправится человек, да, он будет все равно жаждеть, там, пока ты его или не убьешь, или не посадишь в тюрьму, ну понятно, что их посадить в тюрьму, ты, ты всех не пересадишь там, да, только убить получается, так. Каждого своя жизнь, каждый сам выбирает, где ему жить, да, поэтому тут как бы. Добро, так что, да. Добро. Я вам желаю удачи и вам, как сказать, в вашей творчестве чтобы у вас развивался канал. Спасибо. Вы Спасибо. Как, больше на вас подписчиков было. Спасибо, удачи. Давай, удачим. давай, удачим. давай удачим. будь здоров. Давай, будь здоров. Давай, будь здоров. Да. Давай, будь здоров.